Здравствуйте, снова мы с вами, канал Авторемонт, все по делу. Сегодня мы будем устранять скрип втулок стабилизатора на автомобиле Lada Vesta. Для этого нужно открутить обе втулки стабилизатора. Вот одна, вот вторая. Мы приобрели два шприца, которые приблизительно подходят по диаметру самого стабилизатора. Мы взяли, обрезали чуть больше ширины втулки шприц, получился вот такой цилиндр. Потом делаем надрез вдоль, получается вот такая вот заготовочка. Теперь осталось только снять втулки стабилизатора. Вот с одной стороны мы успешно установили шприц на место втулки, на стабилизатор. А здесь уже установили втулку стабилизатора. Сейчас все будем прикручивать на место. Не забудьте немножко добавить смазку под шприц установленный и чуть-чуть под втулку. Можно использовать простой литол.